Сегодня говорить о том, что банк – это всего-навсего инструмент финансирования, уже не получается, потому что у банка сегодня очень много миссий. Также банк является консультантом компаний в том, с какими трудностями приходится сталкиваться. В решении вопросов с городскими властями или с районными властями, с внешними инстанциями, службами – это все так называемые риски средств. Которые выделены на строительство объекта. А банк выделяет, как известно, не собственные средства, а средства вкладчиков, где, в свою очередь, должен вкладчикам гарантировать степень и уровень вложения надежности средств, которые не доверили данному конкретному банку содействует этому всему, в том числе юридический департамент, который отслеживает и очень глубоко принимает участие в части снижения риска взаимодействия с контролирующими органами. Контролирующие органы ⁇ это органы власти, это подрядные организации, это Министерство МЧС, районные власти, городские власти. То есть очень объемный, скажем так, груз и формат сотрудничества лежит сегодня на банке в части обеспечения правильной жизнедеятельности застройщика.